Каждый, начинающий изучать английский язык, путает эти слова «шип» и «шип», попадает в неловкую ситуацию, месяцами просто путает произношение. Сейчас ты поймешь, как различать эти два звука. Справится даже ребенок. Смотри, в слове «шип» звук «и» краткий, в слове «шип» звук «и» долгий. Когда мы говорим «и», язык у нас более высоко и как бы впереди во рту. Да? А когда «и» краткий, то он ниже и губы расслаблены. Вот поэтому шип и шип. Запомни. А в описании ты поймешь, как быстро повысить свой уровень общения на языке и начать общаться. Переходи, читай и записывайся на пробную тренировку.